Good morning, everyone. Nandito ako sa aking garden. Dito ako inom ng aking mainit na anmam. Nag-anmam ako, guys. Si Dimitri nandun, pumunta ng gym. Si Yuri nandun sa loob ng bahay. Ang ganda na dito, oh. Malinis. Nilinisan dito ng asawa ni Lenlen. Kasi wala pa akong ibang project sa kanya. Wala pa akong ibang ipapagawa sa kanya. At naglinis na rin siya doon sa labas. Yung ginagawa niya ngayon habang wala pa akong project para sa kanya ay naglilinis. Siya yung nagmi-maintain na maglinis sa aming buong lot. Like doon, nililinisan niya doon, kinuha niya yung mga buko na nahuhulog, yung mga bato, nilagay niya in one place yung mga bato. Sobrang ganda ng view dito. Dito pala maganda ilagay yung kubo namin pag bibili kami ng kubo. Plano kasi namin, guys, pag malapit na akong mga anak, pupunta dito sila mama at papa. Kasi December din yun, dito din sila. Plano ko dito sila mag-Christmas. Invite ko sila dito para na rin pag mga anak ako, may makabantay kay Yuri, sila mama at papa. Tapos bibili kami ng kubo, na yung kubo na sarado na ba? Yung hindi pareha sa kubo namin ngayon. May nakita kasi ako doon sa lungsod namin. As in, para na talaga siyang bahay kasi close. Sarado siya, safe. Dito ko ilalagay, oh. Para dito sila mama. Ang ganda ng view dito. Tapos si Papa yung mag-aalaga sa garden ko. Ayan. Diba? Ang ganda dyan. Dito ko ilalagay ang kubo. Tapos magpapagawa ako sa asawa ni Lenlen ng dirty kitchen. Wala pa kaming budget ngayon. Naubos yung pera namin, guys. Kaya steady muna siya paglilinis dito sa aming bakuran. Grabe, yung bilis lumaki ng kamatis na to. Sobrang taba dito. Naglagay pala ako ng fertilizer dyan. Kahapon. Organic fertilizer. Yung ano ba, yung banana peel, binabad ko sa tubig ng mga isang araw. Tapos, inono ko dyan, dinilig ko dyan yung tubig. Tapos, itong aking mga bell peppers. Ayan ang mga bell peppers, guys. Oh. Diba? Marami ng bunga, oh. Itong isang to. Ang daming bunga tong puno na to. Ay, puno. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. At marami pang bulaklak. Dito naman, meron ng malaki, meron ding mga maliliit na bunga, mga bulaklak. Nilagyan ko kasi ito ng, grabe, ito naman sobrang dami ng black ants. Sprayhan ko ito mamaya ng baking soda. Uy, wow, ang aking coriander. It's forming into a coriander leaves na. Like a coriander, like this one. It's really a coriander. Ang dami kong pechay na ililipat. Kailangan kong ilipat yun. Lipat ko siguro dito sa... Ayokong tamnan tong ibang garden beds, guys. Kasi magtatanim ako ng iba dyan. Meron akong ibang gustong itanim dyan. Yung mga seedling ko doon. Ito talong. Yan, itatanim ko ang ibang pechay siguro dito. Dito na lang sa ground. Yung walang garden beds. Kangkong. Kangkong, talbos ng kamote. Maliliit na okra dito.
Go lang ng go, guys. Mamunga pa kayong lahat. Isabel, did you kill chicken again? Huh? Did you kill another chicken? Don't kill my chicken, okay? If there's a chicken in my garden, you can kill it. Yan, lalagyan namin dito ng ganito, guys. Mga kawayan. Para hindi matumba yung aking kamatis pag lumaki na sila. May butang na manok patay dito. Pwede ako ilabay na. Ilabay na? Hmm. Abuno to. Ilabay na kayo. Bawa. Bawa. Dada to'y abono dito. Ito, mas kawayan ah. Ako itog po. Ililipat ko tong mga atsyal dito, guys. Daming atsyal oh. Earthworm. Huh? Dalibang dia. May discover kami dito, guys. Mga kulitis. Sobrang tataba. Si Yuri siguro nagdala ng mga buto dito ba? Tapos ngayon tumubo sila, sobrang taba. Ayan. Grabe, sobrang taba ng mga kulitis. Itong papa niya na. No, bali. Siguro si Yuri nagdala ng mga buto. Kasi dun sa loob, na ano din, tumubo din yung mga buto doon. Nilaro ni Yuri ng mga buto. Siguro naano dito or dinala niya dito yung ibang buto. Ayan. Sobrang taba. Mabuti pa tong tanim na hindi inaalagaan kasi sobrang taba. Yung mga tanim kung iba dun sa loob na inaalagaan, hindi naman mataba. gagawa ko ng dadagdagan ko to dito, guys. Ililipat ko yung ibang pechay ko dito na seedling kasi ang dami ko pang pechay na seedling dito. Ang taba din kasi ng lupa dito kasi ano to, mga anod na mga soil, tapos dati sinunugan namin to ng mga kawayan. Yan, pwede na to i-harvest. Taba ng kulitis. Ayan pa isa. Diba, ang taba ng lupa dito. Buhaghag, medyo buhaghag siya. Mag-harvest tayo ng malunggay. May na lang, maka-harvest aning kalamunggaya ni. Magluluto ako ng tinulang manok. Kas na maraming ginger kasi inuubo pa rin ako, guys. Enough na to.
Nakaharvest na tayo ng malunggay dito. Короче, начинаем. Что у нас есть? Манго сушеный, какая-то штука из дуриана, педигри, кость, конфеточки. Кокосовые конфеточки, тамаринс. Юрий уже открыл. Так вот манго выглядит. Кость. Красивое яйцо. Оно Нави говорит, это кощунство есть его просто так. Надо его по-особенному есть. Поэтому мы будем есть его по-особенному. И... небольшой пакетик еще всего. Всякие типа чипсы. Это пицца, манго с шоколадом, кальмары, карамель и вегетарианская свиная кожа. Let's try. Pizza first. Пицца вкусная. Ну, типа чипсы со вкусом пиццы. Прям за час. 5 баллов. Даже похоже чем-то на русскую картошку нашу. Так, дурианская сладость какая-то. А, дуриан кэнди. Иногда филиппинские упаковки, я не понимаю, как они устроены. На вкус похоже, как на дуриан. Очень-очень сладкая. Ну, вкусно. Как надо с чайком. We have tea also. Russian tea. Russian tea with Filipino snacks. Да, с чайком мое почтение. Что напоминает, я даже не могу сказать. Типа похвала, что-то вот из этого разряда. Вот это. Юрчик уже второй день это спрашивает. Пульворон. А, тут она. Юрчик у нас эстет, он любит все красивое. Bring like this to Russia. Ого, какая яркая. Это сладкая картошка. По текстуре такая рассыпчатая. Не знаю, на что даже похоже. Она такая сыпучая, немножко как халва. Ну да, очень. Вот это все, что пробуем, очень сладкое пока, кроме чипсов. И многое нельзя съесть. Но с чайком нормально, не сладким. Это что такое, кость? Имя боги. Буй. Буй. Попробуем. Но. Окей, дай изички. Так, педигри. Мами, сами. Ой. Why are you eating it? Так что я бы. Crazy. Such a dog bowl. Изичка. Изичка. Так, дальше. Что у нас? У нас тут беспорядок такой. А, вегетарианский, да. В общем, чичарон – это свиная кожа. Интересно, как это будет вегетарианское, да? Нави говорит, надо есть это с уксусом. Довольно-таки вкусно, Нави говорит, с пивком пьют обычно. Eat it with beer. Думаю, да, с пивком будет хорошо. Напоминает как раз кожу свиную, сушеную. Что дальше? Конфетки местные, тамарин. Упаковки жесткие. Так, Юрчико, конфетку. Тут еще одна, третья упаковка уже внутри. It's like lizard thai. Похоже на какашку ящерицу. Это напоминает сушеные фрукты, типа прессованные фрукты сушеные. И Нави говорит, такие делала раньше сама. Но полезное зато. Да, немножко кисло еще на вкус. Яйцо теперь, после всех этих сладостей, яйцо. Yummy pizza pizza. It's like boiled egg, yeah? Pasha pizza, pum pum. Pasha pizza. Yummy pizza. Smell. Так, и все с уксусом, конечно же. С любимым уксусом. Давай, папа, try. No. Not yummy. Oh. Water? You want water? Это какой-то вкусовой взрыв просто. Это у странного на вкус яйца, кислого уксуса. Особенно после этих сладостей. Вообще не заходит. It's so yummy. Нави кайфует. It's yummy. Белок. У нас еще, кстати, кальмар сушеный. Нави пожарил в масле. Похож тоже на ящерицу какую-то. Попробуем.
Let's try it together. I haven't tried this. Let's try it together. Cheers. I don't like it. Горькая. This one. This one I like. Also squid. Это тоже кальмар. Да, это получше. Немного жестковатые и сладкие, но все равно я бы такое не покупал больше. Итак, давайте теперь пробуем сушеный манго. И всего, чтобы я купил еще раз и буду покупать, это сушеный манго. Отличный снак. Ну и чипсы, конечно, всякие сладкие чипсы, и с сыром чипсы, креветки. Все это тоже вкусно. И пицца, конечно, вкусно. И шоколадный манго. Давайте попробуем. Сливливый шоколад. Манго в шоколаде, то есть окунули в шоколад. Это победитель бесспорный. Ну, после педигри и яйца, конечно же. We need to bring like this to Russia. Да, это хороший подарок домой. Сувенир взять домой, потому что мало весит. And this one. Это местный продукт, вкусный и не такой вредный. А это из Таиланда какие-то орешки. I like it, I already tried. С луком и чесноком. Да, тоже вкусно. Прям сильно отдает лучком и чесноком. То есть из всего это, наверное, да, самое то. Ну и вот это прикольно, необычно. Типа халва такая мягкая. И мы сейчас это все соберем и отдадим детишкам, соседям, рабочим. Порадуем их. Ну, а в заключение, да, манго это победитель, конечно. Остальное не думаю, что я буду когда-нибудь еще покупать. Ну, может, чипсики. А, и остались орешки еще. Только ножом или зубами. Нави зубами открывает. Арахис в сахаре, в карамели. Короче, да, такие орешки, как козинаки, на козинаки похожи. Кости орудуешь. Косточка все-таки понравилась. А, чернышенка. Мама мия, мама мия. Никто не ест это. Итак, наступил вечер. Наступает время 5:00. А это значит, что пора идти на ночной рынок. Давно же мы не ели, уже кушать хочется. Так что поехали и попробуем разную уличную еду на Филиппинах. Сначала мы едем на набережную. Все, вот мы на бульваре, это местная набережная. Это не то место, где мы будем всю уличную еду пробовать, но тут мы тоже кое-что хотим найти и попробовать. Просто погуляем, посмотрим атмосферу здесь на набережной. Ее только недавно здесь сделали, доделали. По утрам здесь люди бегают местные, днем здесь ничего не происходит, вечером происходят всякие активности, спорт, шахматы и уличная еда. Пойдемте посмотрим подробнее. Короче, Юрий сорвало. Юрий хочет на корабль. Ничего не можем с этим поделать. Еда подождет. Караоке прям тут. А это, Нави говорит, национальная игра какая-то филиппинская. Типа там они и ногой, и ногами, и руками отбивают всем подряд. What name of this? Сипак Такрау. Сипак как трак? Сипак Такрау. Вау. О! Can I see? Такое из пластика как будто. No hands here, it's just legs and feet. Фига они ноги задирают. У меня штаны эти порвутся сразу. А здесь, короче, массаж прямо на улице делают. Как-то неожиданно и нет особо ничего. Нави сама уже не знает. Нави, в общем, не эксперт по уличной еде. Ищем, что можем попробовать. Вот здесь что-то есть.
Ну вот, всякие штучки. Кишечки, пожалуйста. Сосисочки. Так, Юрочка, друг пришел с мамой. Также возьмем айс-ти попробовать. А, милк-ти. Это личон, свинина, наверное. А к Нави там что-то берет. Тоже всякие куриные части. Тут все сырое, они просто готовят сразу. Мы будем эти ракушки будем есть. Здесь они просто сразу готовят. Кажется, чай готов. Nakita na ang dalawang magkaibigan na laging nag-aaway. Marilyn is here, my friend. Hi. Nag-order kami ng isaw. Tapos, ano to? Gizzard. Batikulon. Ano to sa Tagalog? Gizzard. And this one is bachon. And we have... Sabi ni Zaki... Okputos daw, squid. Ah, nag-order din kami ng talaba, hindi pa dumating. So try namin dito. Si Dimitri, gusto niya mag-try ng Betamax? Betamax tawag? Yung dugo. Dugo ng manok or baboy? Or manok? Murag baboy. Na may manok po, di ba? Murag sa manok. Basta dugo, dugo. Gusto niya mag-try, so punta kami mamaya sa ibang barbecuehan. Kasi wala ditong dugo. Ganun ka na mukha. At saka ulo ng manok. Sa unang tong bata-bata pa ko, wala ko pili pa biyato. Ah, chicken feet. We will also let Dimitri try chicken feet. Chicken head. All parts of the chicken. Ay, dugay na lo. Siyang wala karapapampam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 rapapamp
спец в уличной еде, и она нам покажет, где купить в Думагете и кровь, и что только мы не поедим. Но пока начнем с этого. What is it again? Chicken gizzard. Gizzard. Вообще она вкусная, но немного жестковаткая просто. А, и надо везде соус соевый макать с каламанси, с лимоном. В общем, прикольно. Вау, какая ракушка, смотрите. Так, давайте. А how to eat it? Уксус опять. Все с уксусом. Попробуем. Это на пару приготовлено. Прикольно. Суп. Как будто супчик. Ну, почти сырой на вкус. Они готовят на пару, просто чтобы она раскрылась. Если есть сырое, оно типа не раскроется и будет сложно есть. Марилин не нравится такое. Короче, это зачет. Мне нравится. 10 из 10. Так, кишочки давайте. Кишочки ничего. Так, и кальмар. Кальмар мне тоже нравится. Вкусно, кальмар. Там внутри он фарширован, типа, лучком, помидоркой. В общем, здесь все вкусно. А это чай с желешками, такими шариками. Тайский чай. Популярный здесь тоже, на Филиппинах. Интересно, молоко с ракушками сырыми нормально? It's okay, milk mix with this. Нави говорит, не очень нормально. Вот так ракушка вблизи выглядит. Так, берем сука. Вилочки поддеваем. Так, вот еще филиппинский супчик. Бачой. Мне дали. Бачой. На японский супчик похож. Вкусно. I didn't put vinegar. I want to taste the natural taste. Так, и вся еда у нас вместе с напитками вышла 160, ой, около 1000 песо. Плюс 150 песо детям. Story of this. I was telling Dimitri that when I was a kid in Bohol, me and my siblings and cousins, we go to the beach, we go to our sea and collect like this. We just bring rice. We bring vinegar and salt and chili, and we go to the beach, I mean to the sea, and eat this. We call it like this and eat just right there. And what name of this? Here in Bisaya, it's called talaba. Talaba? Yeah, talaba. This one, bigger is talaba. Mm-hmm.
But we in Bohol we have smaller one. We call it tagimtim. I don't know if same here. You, but we just call it tagimtim there in Bohol. You eat raw? Yeah, we eat raw. Like we cut, we get it from the sea and just eat right away. It's always sticking to some wood like mangrove or like corals, rocks. With vinegar? Yeah, we eat with vinegar. We dip in vinegar with salt, and chili, and we eat it with rice. But this one is steam. Can you take out? Yes, to be your man. Еще продается манго, который солен, ой, кислый, не тот, что сладкий. И едят его обычно с солью на Филиппинах и с соусом. Сейчас попробуем с креветочным соусом. Соль, соевый соус. О. Так, с креветочным соусом манго с солью. Don't lie. Раньше мне супер не нравилось, сейчас это получше стало вкус. Соус жесткий, а так само манго вкусное, кисленькое. This так, one. Хотим you want купить 20? Балют, так называемый. Короче, это местное блюдо. Это vinegar. Яйцо, но это яйцо оплодотворенное, то есть там формируется настоящий зародыш. Almost like my... У Нави, кстати, тоже 15 недель, а это 16 недель. В общем, там зародыш курицы уже сформировался. И продают от 16 до 22 недель. Чем старше, тем будет больше зародыш. Я не очень хочу, поэтому... Marilyn don't eat the fetus. She doesn't like, she never eat this. Don't look. You. Так вот так надо этот балют, значит, есть с соусом специальным, со специями, с чили. Okay, the first thing you eat in balut, the most important is the soup. The broth inside. А, надо жидкость сначала. Я жидкость попробую. Ой, брызнула. На вкус похоже на... как будто вода попала внутрь яйца, когда варишь. Но не очень приятный на вкус. Некоторые любят его просто. А у нас компания не любителей. Время зародыша. Нави выкинула зародыш, чтобы нас не травмировать. А мы попробуем сам белок. На самом деле с солью особо даже ничего не чувствую. И он супер нежный, этот белок супер мягкий, нежный. Вроде ничего, но просто сама мысль, то, что я думаю об этом, мне никто это не нравится. А так на вкус похоже на яйцо. Так, мы поехали искать кровь. По им жилам бежит свежая кровь. Мы уже весь город объехали, ищем. Вообще строже стало с уличной едой на Филиппинах из-за того, что... полиция задерживает тех, кто нелегально продает. То есть раньше повсюду продавали, просто на улицах, без всяких разрешений. Это было нормально. А сейчас больше не разрешают. Нужно, типа, разрешение получать, лицензию. Уличная еда есть, но вот именно крови нет. Поищем, где все есть сразу. Так, что-то нашли. О, кровяк есть. Вообще забрели куда-то. А, вот это что кровь? Застывшая уже. Куриная кровь. Ножки. Люди едят нормально. Ребят, мы нашли это специально для вас. Мне кажется, самое время лайк поставить. Если вам нравится такой формат. Все, все мы забрали, поехали домой. Попробуем дома в спокойной обстановке. Все устали. Так, здравствуйте. Кровь и куриные ножки кто-нибудь заказывал? У нас почему-то света до сих пор нет. Видимо, что-то серьезное, либо компания, может, не знает о нашей проблеме. Ну, соседей вроде тоже нет. Но есть фонарики. Походу, молния шидарахнула хорошенько. Так, ну, будем почти при свечах.
Короче, кровь. Так, Ная говорит, соус надо попробовать. Шоколадка. Сыночек, гуляй. Нави не может есть. Да ничего, есть можно. Ну, чем-то напоминает вот эти печенки, всякую печень, легкие, сердечки. А вот это, короче, внутренности свинины. Внутренности свиньи поприятнее, вкуснее. Неплохо. Но я такое не буду покупать. Просто один раз попробовать можно. А это для меня самое стрёмное. Лапки. Как будто кости одни. Короче, это не для меня. Жестковатое. Хотя Нави говорит, эти кости, говорит, можно есть. Кожицу только. Кожица, как обычно, куриная кожица. В целом ничего страшного, есть можно. Но топчик — это личон бабуи. Это гриль, свинья-гриль. Это они тоже у них очень популярное блюдо. Чернышенко, кровь будешь? Ой, чуть палец не откусил. Чернышенко, ну ты палец мне не ешь. Комиссарчик на кровь. Кровь. Как вкусно.